Я на этой неделе запрещаю тебе выходить с дому. Выходить с дому и лазить по магазинам. Потому что я краем глаза чув, что в магазине Ева на этой неделе акции. Акции на декоративную косметику. Поэтому, поскольку тебе не можно, не маю чего декорировать уже в твои 102 года, по магазинам шляться не надо. Не надо, это грошики, тринки бренки, папки. Ты дивишь, я знаю, я знаю, что ты уже настроилась на это. Карандаш для бровей линейка есть, и этого достаточно, и достаточно. Бровки нарисовала, и хорошо, потому что тут я согласен, конечно же, конечно же. Я тебя и сам без бровей нарисованных иногда побаюсь. Ой, ой, юмор, юмор проскакивает, и так, и так, и сидя в причесочке нахожусь. Так что ты меня поняла, никаких магазинов, вообще. От слова совсем. Фрутамаре, вот я закрыл рот. Так что, все, свободно, свободно иди. Целая, пьяная девчонка. Иди, иди, не семени уже курицу жареную. Давай, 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 не чухайся.